Всем привет, ребята, с вами я, Артем. И как вы видите на моих экранах, у меня в правом углу куча бабла. У меня все машины прокачанные, все с рисунками. Вот, могу показать, все, ребята, все. Кроме вот этой, потому что она, я не хочу ее брать даже. Вот, ребят, мне друг посоветовал сайт. На нем взломанные игры. И там я все сделал, ребята. Это все проверено. Никаких денег не беру. Никаких паролей не надо вводить. Ничего, ребят. Это самый настоящий божеский сайт. Также здесь очень куча бабла. Я себе купил, у меня нет две машины. Когда мы дойдем до машины, я вам покажу, какой нет у меня. Так, прокачиваем все на полную катушку. Орла берем, так, дальше. Вот у меня такой машины нету. Вот, ребят. Потому что она стоит реального бабла. Она стоит около 1 миллиона. Чё? Ладно, насрать. Так, в принципе, осталось немножко машин прокачать. Вот сейчас прокачаем, в принципе, вот такого цвета хватит мне, да. Играть? Нет, не играть. Ах, моё. Ребят, я так рад. И у меня там очень много игр, которые взломаны, мне Глеб скачал. Подписан на его канал, называется Глеб Дегин. Так, ребята, все это прокачиваю полностью. И беру свою любимую, вот эту. Так, далее. Кстати, ребят, если вы такой скачаете, с вас денег вообще не берут, а вы в школе можете хвастаться, то, что вы только-то набрали много денег в этой игре, в принципе, такие, и говорить, что они лохи ваши, одноклассники, а вы нет. Поэтому будьте самым умным в классе и будете самым богатым в этой игре. Поэтому, ребята, пишите в комментариях лайк Артему, потому что я очень стараюсь, я уже, наверное, около 3 часов делаю все апгрейды этим машинам. Также, ребят, в этом видео я покажу еще несколько игр, которые взломанные. Вы, наверное, скажете, не надо ничего показывать, потому что ты дебил. Ребят, я не дебил. Это я не дебил. Так, ребят, все, мы апгрейдили все машины. Вот. Это самая дорогая тут была. Самая дорогая была. Тут очень много машин, вот, короче. Так, ребята, сейчас мы остановимся на паузу и следующая игра. Итак, ребята, следующая игра под названием Hill Climb Rushing. Эту игру мы тоже взломали. Эту игру взломали мы именно на этом сайте, на который вы можете пройти по ссылке в описании. Этот сайт называется, заходите просто в интернет и там набирайте Яндекс. В Яндекс набирайте взломанные игры. И там вам выходит android.ru. На него заходите и там вы хотите, какие игры хотите. Какие вам довольны. А вот я сейчас, например, вот сейчас сижу, тут выбираю вот такую вот мажу. Сейчас мы выбираем вот эту машину. Здесь тут мне очень много денег тоже. Убираем Луну. Луну, вот что тут, вот она. Далее. И качаем всю эту машину, да. Ребят, если вы хотите знать, как я это сделал, ребята, просто сейчас не могу радоваться. Я могу радоваться, но мне настолько сейчас, не горе, а просто радость непредомаемой. О, ребята, я очень счастлив. Подписывайтесь на мой канал Глеба Дегина, Глеб Дегин. Ставьте ему лайки, подписывайтесь на его канал, потому что он снимает клетку, как мы с ним играем в бактерию. Так, да, ребята, это очень скучно. Сейчас поставлю на паузу и я вернусь к вам. И мы начинаем играть. Я все сделал и покупаем ускорители. Ребята, почему я на этап нажимаю? Почему? Господи. Все, больше нельзя. Так, старт. И, ребята, у нас бесконечный бензин. Это очень меня радует. Господи. О, боженьки, упаси меня.
What the... What the... Я приземлился. Нет! Мелты. Так. Да, ребята, сейчас на минуты я поставлю на паузу и вернусь к вам. Короче, ребята, я не буду снимать сивасерф, но там у меня полностью много денег есть. Так что, ребята, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на моего друга. И всем удачи, всем пока.